Вот так вот мы выдвинулись с Нижнего Новгорода в сторону Чебоксар. Едем в ночь. Итак, друзья, мы с вами в Чувашии. Здесь находится этнографический комплекс Ясно. Они между собой на чувашском языке разговаривают. Так вот, тоже меня прям это сразу, вау, круто. Император Поднебесный заискивал перед Мете, перед вождем, который собрался во все 7 народов, потому что понимал, лучше дружить, а не враждовать. Посмотрите, в каком уникальном месте сегодня у нас будет ночлег. Мы находимся в городе Чебоксар на прекрасной реке Волге и хотим поздравить народ Якутии Со столетием. и с праздником Эсэх. Привет народу Якутии из солнечной Чувашии! С праздником вас, дорогие друзья! С наступающими! Вот так вот мы выдвинулись с Нижнего Новгорода в сторону Чебоксар. Едем в ночь. Как на моторке. Да, брызги летят в разные стороны. Дождь такой идет проливной, и он, видимо, и в Чебоксарах тоже идет. Так что время сейчас у нас 9 часов вечера. Прибудем мы где-то часа через 3. Так что я вас приветствую на нашем автопробеге «Дружбы народов». Мы вот с Николаем двигаемся дальше в сторону Чебоксар. Куда я? Стоп. План такой, что до города мы специально выехали в ночь, чтобы в городе быть уже к обеду. И заночуем, скорее всего, перед городом, где-то в лесной полосе. Ну, посмотрим. В общем, мы импровизируем. Пока где будем ночевать, не знаем, но где-то будем. Так что сегодня дорога у нас вечерне-ночная. Ну и дождливая. Это, конечно, тоже так. Оригинально. По-своему, да, необычно. Ну вот, как я люблю. По карте посмотрели, где тут озеро и полянка. Ну так, вроде такое местечко. Правда, все размыло дорогу. Мы тут сейчас скользили так вниз хорошенько. Надо еще потом умудриться подняться. Ну вот на берегу озера. Такое вот красивое местечко. И тут рядом находится этнографический комплекс Ясно. Мы к нему приехали. И завтра вот посмотрим, как здесь вокруг красиво. И сходим туда и посмотрим, как туда попасть и как там пройти, получить какую-то экскурсию. Ну, дождь, там все льет, мокрое. Палатку сейчас ставить, все это мочить вещи. Поэтому решили пока так, чтобы тут все не разбирать. В принципе, уютно, комфортно. Зашибок. Пока да. До завтра. Ну так, машину мы не заводили, нормально поспали. Чё? Как тебе? Вот так вот сидя, нормально? Затекаешь, конечно, крутишься вот на коленках, я вот сижу. Так вот. Ну что, мы выспались? Сколько времени? Мы заснули где-то в 2 часа с лишним, сейчас 9:30. Ну, 7 часов где-то поспали. Я думал, уже, наверное, 10, наверное, там. Ну, вот такое вот озерцо здесь красивое. Пытаемся сделать нормальную картину, натюрморт, но у нас тут все улетает. Ой. В общем, сейчас как-нибудь так перекусим быстренько и двигаем дальше. Итак, друзья, мы с вами в Чувашии. Это населенный пункт Кшауши. Такие названия уже интересные. И вот мы, не доезжая Чебоксар, свернули немножко вправо. Здесь находится этнографический комплекс Ясно. И хочу поблагодарить Екатерину Шатаеву. Екатерина, здравствуйте. Вот вы мне посоветовали, написали письмо, чтобы я обязательно его посетил. Я почитал, там вот этот комплекс должен очень хорошо передать именно чувашскую культуру. Немного мы не туда свернули. Сейчас у местной жительницы спросили, у бабушки, где надо дальше по дороге поехать. Зато вот можем посмотреть, как здесь все обустроено вот по-деревенски. Такие красивые домики деревенские. Смотрите, какие вот, ну, как окна украшены. Все-таки мы в удачное время поехали. Становится теплее. И вот все так расцветает. Вот они, просторы
Найти, кстати, вот навигатор не показывает еще дорогу сюда. Поэтому вот мы после вот населенного пункта надо прямо по асфальту ехать. И вот табличку вы видели. А мы там... А карта, которая на сайте, там указана в Яндексе, она показывает вот в то место, где мы остановились, спрашивали. Сейчас на въезде была табличка, что свободного посещения нет, только по записи. Мы не записывались, поэтому сейчас будем договариваться. Уже атмосфера, мы только подошли, вот спрашиваем, где, как, с кем поболтать. Они между собой на чувашском языке разговаривают, так вот, тоже меня прям это сразу, вау, круто, что мы, по-моему, попали мы куда нужно. И здесь такая вот, ну, смотрю, домики, такой архитектура, смотрите, такая вот, я так понимаю, что это чисто традиционная такая вот чувашская. Будет очень здорово, сейчас мы сможем договориться, чтобы они смогли сами рассказать про себя, про свою культуру, показать вам. Так что будем надеяться, что у нас все получится. Мы познакомимся с директором и вот пообщаемся попозже. Сейчас идет какая-то работа с детьми. Нам сейчас сказали, как раз есть что поснимать. Дети, присядьте, пожалуйста, я закончу самую главную мысль. Помните, мы с вами ключики всегда получали к счастливой нашей жизни. А вот теперь еще один ключик такой. Чтобы быть счастливым, нужно, чтобы наши мысли были всегда чистые и светлые. Помните, я вам сказку рассказывала? Чтобы даже злых мыслей не водилось, да? А второй ключик мы с вами получили, когда у дуба стояли. Помните какой? Чтобы в нашей душе жили только любовь и благодарность. А третий ключик другой. Чтобы быть здоровыми, мы возьмем с вами кувшин или баночку дома. Нальем ту самую водопроводную воду, которая совсем не живая. Но что мы сделаем? Мы возьмем длинную ложку, хорошо ее помешаем, чтобы скинуть любую информацию. А потом либо на нашу снежинку любовь и благодарность поставим, и когда вода станет живой, или, как я сделала, напишем лицом к воде эти два волшебных слова. Любовь и благодарность. Вкус у нее будет совсем другой. А потом можно будет попробовать обычную воду. И вы поймете, что действительно бабушки перед тем, как взять воду, молясь, они создавали живую воду. И пока до дома они доходили, у них уже настаивалась эта заговоренная вода, и она уже была живая. А у чувашей какая вот своя религия? Ну, то есть, Своя религия? Да. А я вам буду у дуба ее рассказывать. Не тенгрианство, нет? У нас зороастризм больше. Зороастризм все-таки ближе к нам, и единый Бог, один он у нас Бог. Вот, это же тоже тенгрианство. Да, у нас один Бог, Тура, Тура, Тора, у тюрков Тора, а все остальные это его помощники. Но Создатель один. Поэтому вот когда нас называют язычниками, это неправильно. Язычники это многобожие. У нас нет многобожия. У нас он один. В деревянном доме дышится по-другому, да? Конечно. Да. Конечно, совсем аутентично оно не получится, это понятно. Но постараться приблизиться к аутентичности до христианской как бы эпохи мы стремимся. И поэтому у нас вот все другое. И, соответственно, как только возникает тема, где культура, и люди сюда едут, потому что больше некуда ехать. Путешественников, историков, кто что напишет. Но ведь мы сейчас понимаем, кто что может написать. Даже вот наша сказка, да, вот даже наша сказка, например, рассказывает, когда мы жили у Золотых гор, Ил-Тонту, Алтайские горы, то дальше, например, я сейчас не буду всю сказку рассказывать, там в конце говорится о том, что устав воевать за землю, мы решили вернуться на свою прародину. И вот когда внимательно читаешь эту сказку, начинаешь понимать, значит, Алтай не прародина, где-то еще место есть. Или, например, внимательно читаешь фразу «устав воевать за землю». С кем воевали, возникает вопрос.
Сказка отвечает. Император Поднебесный заискивал перед Мете, ну вот перед вождем, который собрал 77 народов, потому что понимал, лучше дружить, а не враждовать. Устав воевать за землю. Получается, те территории, земли, где жили китайцы, там скалы, горы. Там, где жили мы, это вот Цюнгурский район, да, последнее село, предгорье Белухи. Вот там места, это просто житница. И когда смотрят наши дети, например, мультипликационный фильм «Мулан», в котором рассказывается, что барышня-китаянка режет косы и вместо своего больного отца идет защищать империю, такая воинственная барышня, империю от злобных варваров, гуннов. Вот кто такие гунны? Хунны. Ну да. Это мы. Но вопрос возникает, а зачем нам, хуннам, гуннам, находясь на территориях, которые рождают нам весь урожай, которые дают нам полностью самообеспечение, зачем нам нужно было таскаться в их голимые горы? Кто на кого нападал? Сказка рассказывает, устав воевать за землю. Понимаете, решили вернуться на прародину. Поэтому, когда вот мы, историки, все время ориентируемся на воспоминания историков, там каких-то древних, или, например, там на Рукописи. или еще что-то такое, это все субъективизм, вот с моей точки зрения. Объективность в древних сказках и легендах. Туда никто не дошел, их никто не переписывал, и слава богу. По ним, по сказкам, можно понять абсолютно все. И культуру, и мировоззрение, и где мы жили, и кто нами правил. И вот когда вот этот глубокий пласт фольклора поднимается, тогда все абсолютно выстраивается, как пирамида. Находится фундамент, и сразу все выстраивается абсолютно. А потом, после этого, когда все проанализировано, уже подключаешь археологические раскопки. Потому что одно дело сказка, легенда, другое дело артефакты, которые поднимают из земли, которые являются доказательством того или другого. И все выстраивается. Например, вот наш куст, где мы находимся вот сейчас, он ведь тоже исторический, он не просто так. Потому что центральная деревня, которая названа именем Сувара Булгара, оставшегося в живых, Ижека, здесь она, вот, пожалуйста, село Ишаки, Ижек, Ишек, Ишаки. И исторические воспоминания нам рассказывают о том, что когда на Ишакской ярмарке вся Россия собиралась на знаменитой ярмарке, ну, продавали там купцы и всяко разно. Естественно, народ знакомится, да, откуда будешь, спрашивали раньше. И до сих пор мы читаем в этих мемуарах. Ижековские мы, Ижек. Имя того самого вождя, который вывел остатки племен из сожженной Волжской Булгарии. А рядом все деревни названы именами его сыновей. Котяки, Кадек, Собакасы, Соба. А мы относимся к деревне Кшауш. Раньше она называлась Таганаш, имя сына. Вот благодаря именно этой традиции уже легко было поднимать всю нашу историю. В сказках все есть. Там все есть. Там не только наши перемещения по всей земле матушки испокон веков с 3-го тысячелетия до нашей эры. Там и наши законы Вселенной, которые прописаны в каждых сказках. Ну, завтра вот вы услышите. То есть очень интересная, глубокая тема, потрясающая тема. Вот. Мне кажется, можно бесконечно слушать. А можно бесконечно и рассказывать, Игорь. Да. То на его место встает его жена. Такое ощущение, что у народа всех мужиков вырезали. Почему вот неужели не было соратника там, да, там какого-то там военачальника, который остался в живых? Нет, именно жена встает, вы понимаете? Или дочь. Хотя у Илтенбика, вот последний как раз вождь Волжской Болгарии, он был ханом Волжской Болгарии, Илтенбик погиб в войне с татаро-монголами. У него есть приемный сын Бачман, он жив, а на его место встает его дочь Илтенчеч, понимаете? И, конечно, вообще было непонятно, зачем женщине вставать на войну, на защиту, зачем? Что это за сказки такие, как будто бы мужчины все вымерли? Почему так происходит? И никто не мог дать этому объяснение. И таких вопросов у нас огромное количество, огромное было количество, вот до тех пор, пока мы не соединили все это вместе 4 года, прорабатывали эту тему
фольклор, обряды, костюм, украшения, археологические раскопки. Когда мы все это подняли, картографии, соответственно, плюс, да, географические названия, оказалось, что чувашка женщина, у нее своя особая миссия на земле. Это не просто женщина-мать, женщина-жена. Женщина-воин. Она женщина, которая должна уметь в случае опасности не только защитить семью, но и сохранить народ. Народ, не просто свой род. Она умеет сохранить народ. И поэтому такие странные, например, вот наши были до первой четверти XIX века традиции, когда на второй день после свадьбы молодую женщину во всех вот этих вот 16, а то и больше килограммах серебра, ее сажали на лошадь без седла. И она должна была на второй день обогнать на этой лошади без седла всех парней той деревни, куда вышла замуж. Парни-то в седлах. Когда мы просто читаем историков, как нас учит наука наша, то мы далеко не уйдем. Здесь нужно глубже копать. Я уверена, что у вашего народа очень большая глубина, потому что когда приезжала ваша барышня, и вот мы с ней, когда шли по экскурсии, вы знаете, мы с ней вот в унисон. Она мне свою культуру, а я свою. И такое ощущение, что мы вот прям вот от одной мамы и папы идем, понимаете, у нас все общее. А потом она привозила еще своих родственников, чтобы они послушали. Но у меня, к сожалению, не было возможности очень внимательно изучить вашу культуру. Но интуитивно я чувствую, что у нас очень много общего. Для нас бог солнца Хевель – это особый бог, хотя он не является создателем Тура. Тура отдельно, он вообще единственный, он один. А Хевель – он помощник. И у вас ведь тоже, да, почитание солнца, и у вас там много всякого очень интересного. И солнечные солярные знаки у вас тоже на костюмах у женщин, они тоже есть. Я единственное только вот не знаю, серебро у вас или просто... Серебро, да. Серебро Оно даже у вас. больше ценится, чем золото. А такая же история. Но если, например, исследовать наши украшения всех групп чувашей, низовых, верховых, средненизовых, и внимательно посмотреть разнообразие наших украшений, то, например, вот я очень скромная. Вот я просто, вы знаете, что называется, из бедной семьи. Очень бедная семья. Почему? Потому что у меня вот это украшение шульгиме, оно чешуей, оно, безусловно, с ракушками каури. Это такие бриллиантики были, потому что они раньше жили только в одном месте, в Японском море. А мы на Кавказе. Представьте себе, сколько могли стоить вот эти вот ракушки, пока дотащишь до Кавказа. Я даже не представляю себе. Была, да? И даже представляю, ну сначала, я думаю, сначала шелковый путь нужно пройти, потом волжский путь, а потом какими-то караванами до Кавказа все-таки дотащить это все. Я понимаю, если бы одна была, вот как один бриллиантик сегодня там, да, в ушках. Но ведь их много. Это у меня скромно. А должно быть, это шульгиме должно закрывать полностью вот от еремной впадинки до солнечного сплетения. Это все должно быть чешуя серебряная. А поверх, вот смотрите, вот даже здесь понятно и видно, вот чтобы туда вот так пройти, тут двойной слой, видите, друг на дружку, потому что дважды как бы закрывается. Видите, какая чешуя плотная. Друг на дружку наполовину. А еще и толщина кожи. Вы посмотрите, можно ж тонкую было сделать. Нет, она толстая, то есть туда вот пройти невозможно. Практическое значение. Это из монеток, Да, конечно. да? Я не Да, могу понять, это монеты, и это да? монетки царских времен. Вот это называется украшение ама. Ама в переводе звериный инстинкт защиты детей. То есть это вот такая львица, такая ярая львица, которая, невзирая ни на какие обстоятельства, все равно будет защищать своих львят. Здесь тоже очень интересная тема, мысли материальны. Слова бабушки написаны на нашем начале. Это ваши бабушки слова? Да. Ну как, наших бабушек имеется в виду, ну, наших предков. мгм. Они говорили «Керемет вырнинджи». А как переводится? На месте священном даже злых мыслей не держите. Сказка, которая приклеена к каким-то священным сакральным местам, она имеет место быть всегда, вне зависимости от любых обстоятельств. Она работает. Как это происходит, я не могу понять. Но я вот, например, когда узнала сказку об этих местах, и потом уехала в Европу,
Вернувшись через месяц, я получила ровно ситуацию, какая была в этой сказке. Один в один, вы понимаете? И мне 4 года было дано, чтобы я осмыслила смысл вот этой сказки. И когда я ее поняла, произошли чудеса в моей жизни. Вот точно так же, как вот об Аркаиме, там, да, у нас есть сказки, легенды. О Светлояре в Нижегородской области, да, Китежград, есть сказки, легенды. Буян-остров, там, это Свияжский. То есть вот эти древние сказки и легенды – это руководство к действию современного человека, вне зависимости от эпохи времени, как нужно быть именно здесь, именно в этом месте, каким нужно быть. Это вообще удивительно. Из соседней деревни привезли нам всякие разные старые вещи. И старые вещи нам казались не особо примечательными. Вот, например, вот эта табуретка. Когда привезли, сказали, что бабушка сидела, вышивала на этой табуретке. Мы ее поставили в уголочек, чтобы она не мешалась. И никогда бы не узнали секрет этой табуретки, потому что когда приехал к нам какой-то вот медик-академик Российской академии наук, он увидел табуретку, узнал, что бабушка сидела на нем, вышивала. Он мне сказал, что табуретка-то у вас особая. Это ортопедический стул. Причем действительно, когда садишься, вот когда садишься, из-за того, что наклонная поверхность, спина сама откидывает тело назад. То есть вот так сидеть невозможно. Только вот так. И потому что здесь наклонная поверхность, ноги не соприкасаются, течение лимфы и крови не застаивается. Он сказал, каждому ребенку нужен такой стол. Это хорошо, что мы не стали искать спонсоров, массовое производство заводить, потому что через какое-то время из Барнаула приехала одна барышня, Кристина, как сейчас вспомню. И она увидела, когда вот этот стульчик, сказала, что у ее бабушки был такой же. Но он был поменьше. И вот до меня тогда дошло, что, оказывается, под каждый рост, под каждого человека какой-то свой размерный ряд должен быть. Формула есть, а мы же ее не знаем, эту формулу. А потом, чуть позже, приехала к нам еще одна делегация, тоже из Российской академии наук, медики. И один из них, там Дмитрий Иванович был, фамилию я его забыла, к сожалению. Он мне говорит, у вас не ортопедический стол, у вас правило. Я ему задала вопрос, что такое правило, я же не знаю, что такое правило. И он мне говорит, ложитесь. Меня положили спиной на этот стульчик. И на самом деле, ведь можно же было сделать ведь просто по прямой, а ведь тут же вот такая выемка есть. Меня положили, мой позвоночник оказался вот так, здесь голова, здесь попа. И он мне говорит, расслабьтесь. Ну, я расслабилась. И мой позвоночник стал хрустеть, а когда я встала, у меня было ощущение, что я прям вот с массажного стола только что встала. Вот такой удивительный. А можно попробовать? Да, пожалуйста, Кристина. Мне как раз именно лечо я хочу тоже. Ты лечишь? Ну, я висеть тоже, да, вот мне висеть. понять, как. Но дело в том, что, видишь, этот стул под мой рост. Ты выше меня. Не повыше стул нужно. Да, тебе стул нужен повыше. Да. То есть у каждого человека свои персональные должны быть. Вот так, да. Ну что я могу сказать, это было правильное решение ехать именно сюда, потому что прямо с порога мы погрузились в культуру Чувашии вот, ну, на 200%. То есть это именно то, что мы ищем, то, что нужно. И вот очень здорово, что нас так гостеприимно встретили. Столько интересной информации. Единственное, что я понимаю, что в рамках нашего проекта, наших съемок я не смогу это все вот преподнести максимально. Ну, то есть сейчас мы пока уехали, сейчас едем в Чебоксары, хотя бы съездим. Нам сказали, к 7 возвращайтесь, сделаем вам баню. Организовали нам ночлег. И завтра будет уже мероприятие, посвященное глубоко культуре, там будут сказки, рассказы, то есть именно там мы услышим то, что вот именно действительно максимально нас погрузит в то сакральное знание, которое они хранят в своей культуре. И я думаю, что это я сделаю отдельным видео, потому что тот объем информации, который мы получили просто с порога, я уже не знаю, как его сейчас уместить вот в это видео, чтобы оно было не сильно длинное. Поэтому вот отдельно не пропустите, в следующей серии я сделаю отдельно, вот именно вот погружу вас в культуру Чувашии. Мы с вами въехали в город Чебоксары. По-чувашски название города будет Шупашкар. Сейчас едем на набережную. Так, перед нами открывается вид на Волгу. Мы выехали на набережную. Сейчас прокатимся до Троицкого монастыря. Он находится прямо вот на берегу, на таком полуострове.
Здесь река, конечно, очень широкая. Сверху было видно, вот на камеру, наверное, не передать такие там вот прям масштабы. Эх, здесь бы погулять сейчас, конечно, но сами видите, погода нелетная, фонтан. На случай такой погоды как раз у меня есть дождевик. Я его провозил, когда ездил на юга, ни разу не достал. Но сейчас чувствую, надо. По населению город примерно похож на Якутск. Около полумиллиона человек проживает. Официально там 400, по-моему, 60 с чем-то тысяч человек. В принципе, город такой не маленький, я бы сказал. И мы с вами сейчас находимся вот прямо на берегу Волги. В Нижнем Новгороде я до самой Волги, если честно, до берега не добрался. А здесь у нас есть такая возможность. Не удержались мы не пообедать, не покушать с видом на Волгу. Здесь вот кафешка летняя. Ух ты, какая бля, хорошая, да. Заглотила. Спасибо вам большое за гостеприимство. Было приятно к вам зайти перекусить. Приятно познакомиться. Меня зовут Сергей. Меня Оксана. Мы находимся в городе Чебоксар на прекрасной реке Волга и хотим поздравить народ Якутии Со столетием. и с праздником Эсэх. Поздравляем вас и желаем вам всего самого наилучшего. Приезжайте к нам в солнечную Чувашию. Пока. Да, по Калинину сейчас будет подниматься. Посмотрите, в каком уникальном месте сегодня у нас будет ночлег. Домик этот называется земляничный, потому что здесь прямо возле него растет земляника. И вот там так атмосферно внутри. Это Александр, знакомьтесь, вот хозяин. Очень интересно рассказывает нам обо всем, показывает. Музыкой занимается. Вы и на клавишах, да, и на гитаре? Да, у меня мастер-классы я провожу с детьми. Сам я не только, я и на многих инструментах играю. Вот, и для детей провожу мастер-классы, знакомлю их с разными инструментами, как они звучат, вот, с тем, чтобы приобщить их к музыке. Потому что, скажем, чуваши очень музыкальный народ, и у нас, говоря Ашмарина, 50 инструментов, народных инструментов. И вот тут наша спальня. Спальные места. Располагаемся. Ну а завершится сегодня этот замечательный вечер банькой. В этой бане, как нам рассказывали, парился сам Джон Уоррен. Когда снимали «Поедем, поедим», он именно здесь, в этом комплексе, снимал часть своих передач. И вот сейчас и мы. Владимир, да? Знакомьтесь, да. Привет народу Якутии из солнечной Чувашии! С праздником вас, дорогие друзья! С наступающими! Спасибо. Вам спасибо. Ух ты, какая тут это. Ну как? Ой. Горячая вода. Отсюда вот артезианская, говорят, скважина, вода идет прямо из... Да? Да. Круто. О, какой жар здесь хороший. Ага. Прямо Вот туда- обалдеть. Стены какие горячие. Ага, там эти какие, покрывала есть. И тут свой отдельный выход, чтобы можно было нагишом. Такая тут еще соломенная сидушка. Фу, ух ты, какая мягкая. Овощное или суп-борщ? Вот даже не знаю, может рагу, я рагу хочу.
Ну и напоследок мы в трапезной, и сейчас у нас будет вкусный ужин. После бани аппетит у нас хороший, пропарились, нагрелись, прям от души хозяевам огромная благодарность от нас. Давай, да. Сейчас еще вот витаминный салат. Я тут даже, кстати, вижу вот одуванчик желтый, вот похоже, да. Хлеб Петровский местный, без дрожжей. Здесь просто, ну, невозможно не сделать красивый кадр. Тут куда ни направь фотоаппарат, везде будет просто очень. Владимир, спасибо вам, благодарю за вкусный ужин. Приятного аппетита. Спасибо. Время 1:00 ночи. Все уже спят, а мне вот приходится уже сидеть. Это я пока только файлы перекидываю. А потом еще монтаж надо хоть чуть-чуть поделать. Так что не просто все это. Вот мы и покидаем это замечательное место, вдохновленные, заряженные на дальнейшую дорогу. Кстати, я заметил, что у нас каждое место заряжает, да, на дальний путь как-то вот все больше и больше. Что вот мы из Москвы с Леной встречались, да, вот из дома. Так и должно Да, быть. Так и будет. Поэтому еще раз благодарю всех, кто встретил нас в этом замечательном месте. И всех, кто зарядил так нас, спасибо еще раз за гостеприимство. Я понимаю, что о комплексе я расскажу отдельно, ну, отдельное видео сделаю, более подробное. Сюда мы ехали как в небытие, то есть мы не знали, к кому мы едем, что здесь примерно. Отсюда мы уже как родные выезжаем, то есть люди стали настолько близкими уже, вот как-то немного даже грустновато, что нам так рано приходит. Но я посмотрел еще раз, в очередной раз хочу сказать, на карту, и оказалось, что мы только в начале пути, что все впереди еще. И так классно от того, что вот я вот Игорю говорю, только мы выехали буквально вот только в самом начале пути, но ощущение такое, что мы уже месяц едем, столько впечатлений. Да, вот поэтому. И вот прям от этой мысли голова кружится, да? Вот еще и все-таки просится все равно вперед, побыстрее увидеть, что же там впереди, как бы. Ну да, мы сколько же время? Уже 5 часов, а мы только выехали. Едем в республику Марий Эл. Дальше у нас следующий путь. Поэтому на этом мы закончим. Прощаемся с республикой Чувашия. Это замечательное место. Я не ожидал, настолько близко от Питера. По сути, тут день езды. И настолько здесь все вот уникальная культура, природа вот, красивейшая вокруг. Сейчас еще вот хотим прогуляться, там какие-то сети озер. Может быть, еще не прощаемся. Посмотрим. Вот. Ну, а вообще, давайте. Всем счастливо. До следующих встреч. Приезжайте в Чувашию. Приезжайте обязательно в этнокомплекс. Ясно? Его легко найти. Я искренне очень рекомендую. Здесь вот, ну, очень здорово.